2 июня 2017 года. Мы, представители жителей поселка Червоны, города Константиновка считаем, что городские власти, правоохранительные и контролирующие органы самоустранились от решения вопросов практически постоянного, продолжающего минимум с осени 2016 года зловонного смрада. Жить в этом стало невозможно, поэтому мы требуем следующего. Пункт номер один. От руководства города немедленно созыва чрезвычайной сессии Константиновского городского совета по вопросу зловонного смрада на поселке Червоны. Причем сессию провести на свежем воздухе в кавычках территории треугольника смерти между ветсанзаводом, очистными сооружениями и городской свалкой. На сессии рассмотреть и принять одно решение о признании зоны чрезвычайной экологической ситуации территории поселка Червоный города Константиновки, где проголосовать за направление ходатайства об этом в Кабмин в соответствии с законом Украины про зону чрезвычайной экологической ситуации, основываясь на статье 5, где сказано, что основанием для признания зоны чрезвычайной экологической ситуации может быть Виникнення реальної загрози життю та здоров'ю великої кількості людей. На этой же сессии рассмотреть вопрос и принять решение о компенсации местным жителям ущерба, нанесения, нанесенного их жизни и здоровью. Искать ...источники загрязнения. Значит, оказалось, что все, что вы рассказываете здесь, это все бред. В чем вопрос? Первое. Есть санзавод, который действительно сбрасывает остатки своих жировых отстойников в свой отстойник. Коммунтранс сбрасывают свои, но держит там. И есть еще другой водоканал, который делает Астоник. Значит, друг друга, они каждый друг на друга насылают. Это воняет у того, а этот воняет не у того. Рассказываю, воняет у каждого из них. Она сбрасывает не первое. С февраля месяца этого года, я просто на заводе мы этим занимаемся, ну, знаю это. Значит, принята норма, ни один ТБО, ни один хранилище с твердых бытовых отходов без гидроизоляции не должно быть в Украине. То есть не строится, не водится, не делается. Существующее. Второе, то, что она сегодня захоранивает свои остатки крови и все остальное. Это, это, косный, это, это костный завод. Говорим. Это конкретное нарушение. Можете там писать делать второе послушайте давайте дослушайте я вам расскажу воняла не воняло, я вам расскажу три источника послушайте тихо тихо, тихо тихо теперь третий тот который сбрасывал борду борду эту это самое, пищевая да действительно она там не такая сильная ядовитая но вот эти отходы послушайте отходы вам эколог сейчас расскажет убитых животных по своей деятельности ядохимиката второй после Зарина. То есть Зарин первый убивает, трупный яд второй. Все, о чем вам еще рассказывать? Третье. Да, я... это послушайте, послушайте, я... Ну, это, это ваша проблема, верите, не верите. Давайте слушайте дальше. Да. Значит, я звонил первое, санитарная, э, это самое, санитарная краса. служба э, Украины. Они говорят, трупным занимается одна служба, э, Коммунальные вот эти бордовые, другая служба. Значит, мы научили человека сказать так. Он и говорит. Послушай, я всю жизнь научился сам тихо, без, тихо, без тихо. вашего Вам с ним по указания дали сказать, перевести Послуш... стрелки на... Космос. Послушайте дальше. А нам надо на честные перевести. Послушайте, стрелки. значит, ясно. А где ваша директриса? Она обещала прийти сюда. Где она? Нет, директриса костного где? С самого начала. Ну все, кто Для реконструкции честных сооружений сначала 4 миллиона. Компания, которая начала. Ну подождите. Которая начала... Ну, у тебя стоит одна же зависит. То есть на сегодняшний момент на реконструкцию часы сооружений выделено 37 миллионов. Реконструкция занимается областной департамент экологии. Это город не ремонтирует. Инициатива города городу дали. Поэтому с 2015 года нарушен биологический процесс очистки и сброса сточных вод. Не работают аэротенки. Ну подождите, оно не работало. Я сейчас подойду. У нас не... Подождите, у нас не воняло, у них. То есть на наше обращение нам Денченко давал ответ. Нарушен биологический процесс. Ну подожди, я дойду сейчас до этого. Ну мы сейчас стоим, дышим, нам сейчас не воняет? А утром воняло? Подождите. А утром воняло? Ну сейчас не воняет. Ну подождите, я там сегодня тоже. Подождите, появились конкретные факты. Да. В феврале месяце приходили, забрали комиссию, почти на очистные увидели, что следы кто-то заезжает. Но. Хорошо, хочу сказать, очистные сооружение. То есть сегодня, сегодня у нас сегодня только балочки и только домыслы. Ни одной бумаги сегодня нет. Что? Причинен ущерб. Кому? Жильцам. На запрос в департамент медицины ни одного обращения от граждан Константиновки э, с указанием причины токсикации. Плохой запах не было в городе. Подожди, это есть статистика и обращение. Так а какие убытки? Послушать дальше. Послушать дальше. То есть, вот, вот, вот я же вам просто говорю, когда мы жалуемся, вот и укажем. Они спрашивают, из-за чего. Говорите, плохой запах. В результате предварительных анализов выясняется, что при смешении двух сред кислотных и щелочных происходит реакция, в результате которой выделяется газ, сероводород, бетан и ряд других отравляющих веществ. Из нас не знал. А вы знали? Да, почему завайте, вы молчали? Да, тихо, тихо, Что тихо получили? подожди. ну подожди. не Засрали, заширали. засрали, все полностью. Да засрали,

Где-то с зимы примерно жителей поселка начал беспокоить страшный зловонный запах. Мы терпели, пока не стало теплеть. Когда люди стали больше времени проводить на улице, тогда понятно, что мы обеспокоились. И 27 марта понесли заявление в прокуратуру. Нас приняли, открыли уголовное производство, занесли в реестр досудебных расследований. И идет следствие, как нам сказали. Пришел ответ из прокуратуры. Теперь мы обратились в громадскую раду. Константиновки пошли на заседание, отнесли тоже свое заявление. Продублировали заявление в областную администрацию. Ну, все приняли наше заявление, ответы я получила. Из Донецкой областной государственной администрации Департамент экологии и природных ресурсов не сообщает. Ваше звернення залишається на контролі в облдержадміністрації. Департамент екології надасть додаткову інформацію. Так. Прокуратура, матеріали для проведення досудового розслідування. Так. Тепер державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Ну вона на для підстав для здійснення обстеження міського водоканалу недостатньо. Сказали, ж там все хорошо.